На тебе, приехали среди ночи. Разбудили? Фарами хватит уже тут светить. В эти выходные мы приехали на дачу, и я подумала, а что думает дом про нас, когда мы приезжаем? Итак, наши выходные глазами нашего дома. Приехали, тихо разгрузились и быстро нашли. И спать. Кинулись сразу шашлыки жарить. Городские без шашлыков вообще не могут. Что, сюда из-за шашлыков, что ли, приехали? Здрасте, доброе утро. Начинается тут шлынданье туда-сюда. Ого, посмотри-ка, нашла урожай. Ведро надо было взять, чего в подоле-то несешь? Ну и чему ты радуешься? Неделю вас не было, огурцы переросли. Следить надо за огородом, а не раз в неделю тут приезжать. Ну все, тишина и покой теперь точно закончились. Фух, напылили тут, затеяли тут уборку, ремонт. И вообще мне щекотно. Осторожно, осторожно обдирайте, осторожно, не повредите, я очень нежно. О, смотри на них, склеротики. Что-то купить забыли. Похоже, магазин. Вот и тащут сюда эти сумки, тащут, туда-сюда ездят. Нет, ну посмотрите, голышом совсем здесь ходит. Я вообще-то приличный дом. Минералки накупили, трезвенники-язвенники. Так, я не поняла. Столько дел? Вы что, на пляж не собрались? Вы что, сюда отдыхать, что ли, приехали? Работать надо. Целую неделю вас здесь не было. О, гляньте, гляньте. Спортсменка, комсомолка, дачница, не красавица. Я должен на это смотреть? Вот-вот скажите мне, за что? За что? Что она мне здесь загородила все цветы? Она что, сама цветочек себя, что ли, изображает? Клумбочка. Большоват больно у тебя задний цветочек. Вы что это? Вы куда это, Таня, глядя? Вы куда это? Вы что это, куда это собрались? Уехали. Вот приедут. Нашумят. Теперь вот их жди целую неделю. Опять тишина. Может, вы среди недельки сюда заглянете? Ага, жди. Бесчувственные. Совсем обо мне не думают, не вспоминают, не заботятся.